Красавица. Подорвалась сама вчера. И теревятник целый день. Ребята приезжали, видели, не давал. Погоняем. Пока тетеревятник спит. Потом он будет гонять. Вот так. О, рассыпной, кто куда, и ворона сразу летит уже. Тут как здесь. Красиво, конечно. Раскидались по всему небу. Осенний лед очень красивый. Птица до линию. Бой начинает полноценный брать. Ну, опять же, хищники. Без них никуда. Вон. Начинают этих. И заканчиваю другими. Вчера и мелкий был, и тетеревятник. Целый день штудировали. И вороны. Ну, кто висит, начинает их нападать. Вот так красиво, конечно. Так вот 15-17 штук сразу вверх набирают, они отдельно, а эти тут отдельно. Трое на крестовине, а все остальные вверху. Один раз в день, ну а там уже сколько раз в день тетеревятник поднимает, это они уже знают. Вороны. Похолодало, вороны тоже прилетели все вместе. Красотища. Вверху птицы много, просто в рассыпную все. Это самое верхнее. А так как будто бы небо пустое. Прилетел маленький хищник. Вот он наверху. Начинает кружить уже. За черным поднимался немножко. За черным опять обходит. Интерес имеет.
Ну так они летают. Молодец. Северокавказская вместе с бакинцем. На равных тоже. Вот. Верх некрасиво смотрится вообще. Так замерли на месте. Да тоже все на большой высоте тоже. Двух красавчиков закрыл. Одного Гасевского и одного Левшковского. Без них скучно. Вчера целый день бил, жалко, думаю, заберет.
Красный срывается. Постоянно играет. Вот верхние пониже. Всем хорошего солнечного дня, хорошего настроения, гона без потерь. Всех благ.